Блажен медведь, во сне сосущий лапу, преодолевший в ночь заветный трап. Приходит вечер, мы спускаемся по трапу, и ждет нас сон. А вас, простите, храп. Уж так случилось, мы храпим, и потому, когда мы спим, все те, кто не рожден глухим, вам лучше удалиться. Мы, если входим в унисон, любой забудет слово сон, и на рассвете будет он способен удавиться. Верите, мы храп не слышим, просто во сне так дышим, куда же от него нам деться? Где ты, безоблачное детство, где есть угри, а храпа нет? Верчусь я, словно уж на блюде, но храп непобедим. Мешаем спать хорошим людям, а нам хотелось бы плохим.